Так, всем доброго ранку. Доброе утро, бокс. Сегодня будет топ бой до 63,5. До 63 Это Исаак Крус и его Троуч. Бой будет мега, как я его вижу. Ломон Троуч, он чемпион мира за версией WBA. Боксирует, выиграл до 59 килограмм. Если сегодня он будет начать, ну он будет боксировать с Исаком Крусом, то Титова титул отдадут другому боксеру. И ВБА заберет и отдаст Джеймсу Диккенсу. Ну, Роуч решил идти на категорию выше. Это всегда вызов. Он выше по росту на 10 сантиметров и на 3 года старше, чем Исаак Крус. Исаак Крус это топ-нокаутер мексиканский. Он чемпион мира за версия WBA в этой весовой категории. Можно их хорошо моделировать обоих по бою Дживорта Джеворта Дэвисом. Джеворта Дэвис это премиум класса боксер Левша. Санта Крус провел достойнейший бой с Джеворта Дэвисом. Он работает, так как он ну, весьма длинные руки, но он маленький. Он работает первым номером темповик. Идет на среднюю, на ближнюю дистанцию. Довольно-таки большой по, ди... по амплитуде боковой и кросс. Он заходит на подшагивание под руки, <класс> бьет длинный кросс и разбивает блок нижними ударами. То есть, любимый удар об и Ламонта Роуча, и Исака Круса, это печень. <coughs> как бы я моделировал бой, если бы я был тренером э, Ламонта Роуча? <coughs> я бы потребовал от него, я просто видел полностью бой с Живорта Дэвисом, он стоит, он э, мало двигался, он работал первым номером. Я бы его заставил работать вторым номером, как Живорто Дэвис работал против Исака Круса. То есть сайдстепы, активные ножки и на челноке передергивать от работы ушел. Если он примет обмен с Санта Крусом, он любит тоже заниматься энтерлингом и статично работать на ногах, то я ничего хорошего не вижу тогда для Ламонта Роуша. Потому что э, Санта Крус может ударить и ну, может быть и таково. Поэтому бой абсолютно равный. По прогнозам, надеюсь, что он будет 12 раундов, потому что оба бьют. И Ламон, Исаак Круз, он бьет даже посильнее, чем Ламон Роуш. Оба хорошо подготовлены. Преимущество Роуча высокий рост он должен использовать. Он должен тупо работать первым, вторым номером. Нравится ему, не нравится. На сайт разворачивать и на челноке передергивать. Передернул, выдернул, провалил, да, ушел. Как работал Живорто Дэвис. Если он <со> полезет в обмен плодный, нам это будет крайне интересно смотреть. Мы это будем с удовольствием смотреть. Но мы ну, можем увидеть и, и кого. Потому что <со> у Саго Круса очень тяжелый удары. С обеих рук. От таких боксеров надо на ножках бегать. Проваливать, он как э, яркий пример такой работы, это Ломаченко. Он на челноке проваливал, срезал углы, на цепах разворачивался. Провалил, человек ушел, провалил, ушел. Передернул, да, ушел. Передернул, да, ушел. Поэтому ну, это будет конечный бой. Это получается воскресенье утром будет. Не пропустите его, я сам буду смотреть с удовольствием. Исак Крусова Крус, монт Ровоч. Как бой завершится, фиг его знает, это вот честно. Надеюсь, он будет 12 раундов, и там будет какое-то спорное решение судей. Муша Рович, он тоже с себе самый, ну, очень уверенный. На ножках идет так медленно, статично, это в данном случае плохо. Да, муша Бородана не резиновая ни у кого. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Занимаемся спортом, верим в лучшее. Что с вами будет?